Уважаемые работники больницы Бехрият, приветствую вас от лица вашего главного врача. Что это? Бегите, бегите. Доктор Танжу отправил всем видео по почте. Каждую неделю я буду отправлять вам новое видео, потому что в нашей больнице начинаются изменения. Вы в курсе, что наша больница соответствует всем стандартам? Но если говорить о мировых стандартах, то нам много чего не хватает, к сожалению. Я всегда стараюсь совершенствоваться. Поэтому я принял очень важное решение. Я думаю, что многие из вас интересуются, кто же станет новым главным врачом хирургического отделения. Я поясню. Обеими должностями буду руководить я. Конечно. Ненасытный. Пусть ассистенты хирургического отделения не расслабляются. Время, когда можно было что-то пропускать, закончилось. Особенно для тех, кто этим часто грешил. Это он про меня? С этого дня я буду проверять каждого. Что касается бесплатных операций, квот, чтобы приобрести новое оборудование, нам придется экономить. Поэтому я принял решение приостановить бесплатные операции и выделение квот в больнице. Что? Что он сказал? Я приостанавливаю бесплатные операции и выделение квот в больнице. Ура! Ачи? Пусть останется в прошлом. Я воссоединюсь с любимым. Воссоединюсь с любимым. Это значит, Демир вернется к нам? Я не забыл и про медсестер. Когда будут поступать новые больные, каждая из них будет входить в систему. После этого смена больных среди медсестер приостанавливается. Тебе-то что? Мы сами решали этот вопрос. Зачем было менять? Значит, человек так просто не принимает изменения. И в конце скажем добро пожаловать нашему гостю. Ферда Эринч будет работать в нашей больнице в качестве приглашенного хирурга. Кажется, что в хирургическом отделении начинается соперничество. Ты мне начинаешь нравиться. Вы увидите, что мы все вместе вытянем нашу больницу на новый уровень. Если ради этого придется идти по головам, то мы будем идти по головам. Потому что достигать результатов важнее того, каким образом вы их достигаете. Итак, друзья, это ваш первый рабочий день под моим руководством. Под руководством. Поступил новый больной. Поступили больные, пострадавшие в перестрелке. Мать и сын ранены. Сегодня я буду пристально следить за вами. Сейчас же разделите больных. Вы первая. Ну что вы? Давайте вы. Вы тут уже давно. В любом случае, я лучше буду работать со своим больным. Супер. Невоспитанный. Не понял? Он что-то сказал? Он кашлял или говорил что-то? Хватит. Вы можете взять маленького ребенка. Эта сфера вам будет более знакома. Отличная идея. Это хорошая возможность для ассистентов. Сделаем так. Ферда и Ферман, с этого дня вы две разные команды. Выбирайте себе напарников. Вы серьезно? Серьезно. Кто первый поставит диагноз и вылечит больного, тот победил. Проигравший получает наказание. Я начинаю отсчет. Итак, господин Ферман, что вы скажете? Я выбираю мать.
Тогда ребенок на мне. Выбирай ассистента. Женская сила. Назло идем. Али. Али, иди сюда. Итак, продолжаем. Тогда... Демир. Спасибо, учитель. Отлично, идем тогда, армейский парень. На мне. Вполне хорошо. Удачи тогда. Скорая приехала, бегите. Все готово? Нет. Показатели на месте, да. Мы в последний раз поговорим с доктором Адилем, Ферман. Если он не согласится, то электрошок. Я задам лишь один вопрос. Задавай. Почему ты так настаиваешь на лечении? Послушай, Ферман, я пришел сюда кровью и потом. Я не позволю, чтобы за мной говорили, что он посадил парализованного человека. Поэтому, понял? Тем более он 20 лет был моим коллегой. Кто, если не я? Он может остро отреагировать, поэтому оставь это мне. Я поговорю с ним, так он поймет. Посмотрим. Это еще что? Ферман, ты попросил другие анализы? Нет. А где же он тогда? Откуда мне знать? Дружище, подойди. Да, доктор? Где доктор Адиль? Али Вифа только что забрал его на инвалидной коляске. Спасибо. Можешь идти. Али? Я спрошу с него. Ребята, что вы делаете? Куда вы меня отвозите? Что вы делаете? Я расскажу в дороге, все расскажу. Быстро. Но... Быстро, быстро! Быстро, быстро, быстро! Али! Али, остановись! Али, что ты делаешь? И что это сейчас? Дитя, куда ты привел меня посреди ночи? Как вам? Прекрасно. Очень красиво. Но этого достаточно, чтобы поднять меня? Зачем ты привел меня сюда? Не туда. Посмотрите сюда. Вы не вспомнили, доктор Адиль? Сестра Алия, вот эти две утром и вечером по одной, а это один раз в день. Понятно? Не забудьте только обязательно. До встречи. Скорейшего выздоровления. Пынар, проводи. Что такое?
У меня завтра контрольная. Я не смогу написать. Ты не сможешь. Кто, если не ты? Продолжай учиться. Ничего не будет. А если я не смогу написать контрольную? Если не сможешь написать, останешься в классе. В следующем году снова учиться будешь. А если и тогда не напишу? Тогда отдадим тебя мастеру, будешь учиться у него дел. Станешь тоже мастером, хорошо? А если и это не смогу? Я боялся контрольной. Не ел, не спал. Я думал, что настанет конец света, если я не сдам контрольную. А потом пришли вы, как всегда. Спасли меня. Идем, Али. Али, идем. Телескоп? Да, телескоп. Идем. Идем, поднимайся сюда. Что ты видишь? Звезды. Много. Да, много, миллионы звезд, и всем им есть место на небе. И это не все, ты знаешь? С каждым днем их все больше. Ты знаешь, что это значит, Али? Это значит, что для всех и для всего есть бесконечные возможности. А если я не сдам контрольную? А если не сдам контрольную, а если останусь без работы, а если расстанусь с девушкой? Это значит, что ничего не стоит бояться, сынок. Потому что эта жизнь для всех и для всего дает бесконечные возможности. Единственное, что ты должен сделать, это знаешь что? Всего лишь выйти оттуда, где ты есть, и поднять голову к небу. Я сдал контрольную. Да. Как вы и говорили, жизнь не останавливается. Вселенная дает нам новые возможности. Как много возможностей может быть в таком состоянии? Посмотрите наверх, учитель Адиль. Пожалуйста, посмотрите наверх, на звезды. Пожалуйста. Что вы видите? Бесконечность. Значит, у нас есть бесконечные возможности. А где Ферда? Она уходила, мне показалось, полчаса назад. Уходит?
Хорошо. Отвези меня к ней, скорее. Как это работает? Ладно, сейчас же. Давай, давай. Отвези меня к Ферде. Конечно. А скорее, скорее. Ферда, я очень обрадовалась тому, что ты остаешься. Я не могу сказать ничего, чтобы тебя переубедило. Единственный человек, который может что-то сказать, мой отец. Но он посчитал, что этого будет много для меня. Ладно, другая жизнь теперь. Я буду очень скучать по тебе. Следи за собой, малышом, хорошо? Жду фотографии. Если смогу, отправлю. Сможешь. Все ты сможешь. До встречи. Я не выдержу. Можете остановиться на минуту? Иду, не стучите. Пришел. Доброе утро, доктор Ферман. Я пришел, чтобы проведать малыша. Не стесняйся, Али. Не переживайте. Почему вы мне не сказали? Госпожа Белис, это же проходной двор. Белый цвет нельзя. Нельзя белый. Белый не притягивает цвет. Это может навредить ребенку. Али, успокойся. Мы сделаем эту стену в постельных тонах. Тогда хорошо. Пастельные тона хорошо. Хорошо. Сестренка. Сестра. Как ты? Смотри, я научился. Нам надо сначала было подготовиться, потом мы бы позвонили тебе, ты бы пришел навестить. Так было бы лучше. Это самая солнечная сторона дома? Разве сюда поступает свет? Что это за комната? Успокойся. Мы обо всем подумали. Мне так не кажется. Что это? Что это за ковер? Он антибактериальный, он собирает все микробы. Вам нужно было выбрать моющийся ковер. Давай сделаем так. Ты придешь, когда привезут всю мебель, и все проверишь. Кроватка? Сколько сантиметров кроватка? У нее может застрять голова в ней? Я советую покупать все из латексного материала, так как он антиаллергенный. К тому же матрас должен быть дышащий, чтобы ребенок не потел, хорошо? Если говорить про свет, нельзя, чтобы он был прямой. Нельзя. Нужно, чтобы свет был рассеянный, потому что прямой может навредить ее зрению. Хватит. Приостанови мотор. У меня нет. Хорошо, хорошо, хорошо. Любимая. Отдай мне ее. Дай. Аккуратно. Любимая. Любимая. Как ты это сделал? Сейчас послушайте меня. В нашу жизнь нежданно пришел малыш, поэтому нам всем нужно привыкнуть. Понимаете? Я не могу привыкнуть к чему-то новому. Я начинаю паниковать, а вдруг что-то пойдет не так. Все может случиться. Ребенку нужно все новое. Нам нужно быть уверенными во всем. Хорошо. Что это за комната? Тут мало света. Али, успокойся. Успокойся. Привыкнешь. Успокойся. Это будет тебе уроком. Нужно адаптироваться. Адаптироваться? Да, адаптироваться. Для каждого человека период адаптации очень важен. Нам нужно привыкнуть. Поэтому сейчас тебе нужно научиться не так эмоционально реагировать на любые изменения. Ясно, Али? Ясно? Хорошо. Возьми ее. Меня зовет Танжу.
Нам срочно нужно быть в больнице. Я спускаюсь, переоденусь, через 2 минуты будь внизу. Хорошо? Ладно. Ладно. Не только тебе трудно адаптироваться, Али. Вы можете подписаться на наш канал, чтобы смотреть больше видео, включить уведомления, чтобы смотреть первыми.